Всем привет! Продолжается у нас демонтаж. Точнее, уже закончился. Все стены из кирпича, все санузлы мы убрали. Все стены, бетон, все зашлифовано. Так сейчас стало красиво. Осталось собрать весь мусор, все почистить, все поставить на свои места. И можно сдавать объект. Завтра мы целый день будем все это собирать, разбирать. Уже поставили стеллаж. Вот сюда очищаем от пыли и ставим в коробки. Также собираем инструмент потихонечку. Все разгребаем. Собираем мусор. Мусор заберут. И объект останется чистым к приходу штукатуров.